Ребят, всем привет! Все, наверное, сталкивались с такой проблемой, что щелкают вот эти вот передние рессоры. Вот. Сейчас я буду этим заниматься, устранять. Смотрите, здесь какие зазоры у меня большие. Вот это все надо будет устранять. Здесь и здесь. И от этого идет такой стук хороший. Вот я здесь зачистил. Сейчас ВДшкой работаю, буду снимать. Ну, в общем, друзья, я поддомкратил полностью. Эти башмаки оторвались. Вытащил я оттуда пальцы, и видите, с этой стороны у меня зазор был, где я внедрил эту шайбу. Она прям так туго зашла. Палец идеальный, пацаны. Вот, сейчас я буду этот палец забивать сюда. Вот. А потом начну ту сторону. Вот. Ну, в общем, я его вставил. Здесь вроде более-менее выровнял. Ну, туго зашел. Зазоров вроде бы нет. Ну, дай бог, посмотрим, что получится дальше. Кстати, вот она шайба. Она миллиметра 3, наверное, может 4 толщиной. Вот такие шайбы. Внедряю я туда. Пацаны, ну в общем, если с правой стороной у меня все четко получилось, втулка не раздолбанная, то с левой стороной получилась беда. А беда в чем заключается? Вот в этой втулке. Она раздолбана. То есть у меня запасная втулка вот есть. Я ее поставлю. Вот. Палец идеальный, вообще выработки никакой, даже вот ногтем проводишь, никакой. Но втулки хана. Смотрите, что здесь творится. Надо менять втулку. Ну вот, пацаны, вытащил я эту чугунную втулку отсюда. Сейчас запрессую сюда новую. Дальше будем посмотреть. Ну что, пацаны, я закончил здесь с передней частью, шайбу вставил. Все смазалось, все закрутил, затянул. Здесь, конечно, помучился со втулкой и с шайбы. Шайбу пришлось подтачивать чуть-чуть. Вон она. Ну все, передок, передняя часть готова, друзья. Задок там, конечно, поинтереснее, блядь. Здесь у нас видим, что стерлось, вот эти вот листы, которые сбоку идут, они стерлись. Не знаю, либо новые поставлю, либо щечки наварю. Ну, посмотрим. Это здесь-то полбеды. А с этой стороны вообще, короче, туши свет. Честно сказать, друзья, проебал. Подушка съебалась, убежала. Эти щечки висят. Короче, здесь туши свет. Не знаю, как это будет выглядеть, конечно, как бы мне ее приварить не пришлось, потому что этот кронштейн клепанный, менять его это целая делюга. Ну, посмотрим по факту. Раньше времени расстраиваться не будем. В общем, ребят, я вот так вот собрал вот эти новые пластинки. Новая губа. Здесь взял вот, у меня не было этого стержня. Подошло от тормозной педали. Я вот так вот взял его здесь, прихватил здесь и с той стороны, но поймал соосность. Почему прихватил? Здесь беда получилась в том, что выскочил этот стержень. Все здесь меня разъебал. Вот. Он там частично у меня на паз сел. Сейчас я его осажу рессоры. И, наверное, спереди и сзади, вот сзади и спереди проварю. По-другому никак. Такие дела. Ну вот, ребят, здесь я вроде собрал, приварил. Здесь тоже вот приварил. Амортизатор вытек у меня. Поехал, купил амортизатор, блядь. Пацаны, блядь, ну 3650, блядь.
3650. Куда нахрен? Куда они цены гонят такие, я не знаю, друзья. Такие дела. Здесь все тоже поставил, все закрепил, затянул, друзья. Все нормально. Зазор здесь чуть-чуть есть, прям децл. Но с той стороны прям зазора вообще нету. Такие дела, друзья. Ну, пацаны, в общем, ситуация такая. Вот он, этот амортизатор, я его поставил. Начал менять эти пальцы рулевые. Пальцы ставлю пластиковые. Здесь, смотрите, уже за 3, что ли, года или 4. Полный звездец получился здесь. Вот. И с той стороны продольная, живая более-менее была, пальцы нормально. Но я уже сюда все запрессовал. Думал, здесь будет люфт. Здесь люфта нету вообще, короче, никакого. Ну, обычно, когда здесь люфт, вот этим потом регулируешь здесь, но люфта нету вообще никакого. Вот, так что заморачиваться не буду. А то если был бы люфт, ну, кто знает, может, вот это вот уменьшаешь с помощью вон того регулировочного винта, так, чтобы чуть-чуть зазорчик был. Ну, здесь как раз чуть-чуть зазорчик, так что нормально. Ну ладно, сейчас это поставлю все, дальше что-нибудь сниму. Ну все, пацаны, с этой стороны закончил вроде бы. Здесь. Сейчас с руля выверну на ту сторону, тот последний палец добью и все. Блин, ну меня порадовало, что вот здесь вот нету люфта. Такие, друзья, дела. Ну вот, пацаны, выбил я последнюю тягу. Вот, поменял палец здесь, поставил это силиконовый. Здесь с этим, со старым, здесь вон тоже байда полная получилась. Вот работал, ничего. Ну, сейчас все соберу, финиш уже засниму, друзья. Блин, у нас жара такая сумасшедшая. Да я бы вчера уже закончил бы. Блин, у меня вчера пропало питание, блин, кое-как нашел, блин. Отвалилась перемычки на аккумуляторах посередине. Я на это убил 3 часа, чтобы найти, короче. Я вчера бы закончил уже. Сейчас с утра пораньше. Просто на работу ехать надо. Ну все, друзья, добил я этот последний палец. Все поменял. Надо сейчас убирать в кабине, собирать ключи и ехать работать, друзья. И так подзадержался. Что-то у меня КамАЗ не хочет ехать работать. Вот, такие дела. Кстати, друзья, видите, здесь вот пружинки нашел я какие мощные, стальные. Блин, вообще огонь получилось. Вот. Ну, кому понравилось видео, друзья, пальцы вверх поднимаем, подписываемся на канал.